Ну, мы сейчас продолжим дальше развивать тему именно э, суверена, тема народа Украины, тема Конституции Украины. Ну, я в прошлом э, в таком ролике немножко рассказала, э, как это все создавалось, и сейчас немножко хочу расширить наше понятие, э, а что же происходит и происходит внутри уже народа Украины, как народ Украины за эти годы начал самоорганизовываться и, согласно Конституции Украины, выстраивать органы управления именно в нашей стране Украина. Ну, уже с вами рисовали, что есть у нас Конституция Украины, мы еще раз так нарисуем, это Конституция Украины, да? Вот она, Конституция Украины. Здесь есть народ Украины, граждане Украины и граждане, это национальная меньшина. И ей существует при Конгрессе национальных меньшин, существует тут физических оси, физических лиц. Это около 43-45 миллионов, миллионов бывших граждан Советского Союза, которые на сегодняшний день имеют статус физические лица, или это внутрикорпоративные цессионары, иноземцы. Поскольку они уже все регистрируются, получают паспорта в миграционных службах Украины, которые бывшие паспортные столы, которые раньше подчинялись Министерством внутренних дел. То есть они находятся за пределами Конституции Украины, за межами Украины. То есть они уже как бы вот висят, весь народ, который ходит сейчас по улицам вокруг вас, их уже нету на Украине. Юридически их не присутствуют. Да? Получается, что у нас существует именно пространство конституционное, которое было организовано и сохранено государем-императором, я рассказывала, как это все получилось да, в предыдущем ролике, именно Брюлевым Олегом Алексеевичем, и который создал, получил наследие, Украина получила наследие от Советского Союза, именно по стандарту Исик, титулованный, это высший международный стандарт, и вошла, скажем, как княжество, вошла уже в созданную ей уже возрожденную империю, да, империя, которая является наследником Советского Союза, наследницей Российской империи и наследницей Киевской Руси. Империя называется Великая Святая Киевская Русь. И первым княжеством, которое вошло в эту империю, это княжество Украина, да, которым великим князем является на сегодняшний день э, загородник Анатолий Иванович. И в этом великом княжестве государственная современного народа Украины, мы уже употребляем эти слова, потому что мы имеем эту высшую международную регистрацию. По согласно Конституции, Сейчас будут обустраиваться то, что не сделано было за эти все эти годы. Это республика Суверенного народа Украины, это народная держава, это демократическая держава, унитарная держава. Да? Вот, э, на сегодняшний день э, все эти структуры, они официально зарегистрированы, имеют определенный статус международный. И понятно, что как бы уже исходя из этого статуса, все это будет и разбудовываться. Ну, еще раз как бы называю, как, бы, как это положено по титулам. Ведь многие вот, как бы коробят, вот, вот какие-то князи там, императоры появились, но если люди там стремятся в Европу, и все там вот в Майдан у нас сейчас организуются, то там есть королева Англии, это же никого не коробит. Либо там царь, царь Болгарии, либо там другие короли, там, других европейских э, стран. И это как бы нормально, это общепризнанная такая, скажем, э, структура э, самоорганизации, э, скажем, э, жизнедеятельности стран, в частности европейских, И не только европейских, а поскольку у нас выше Европы мы имеем статус, да, мы можем в эту империю, что э, мы получили право объединять все постсоветское пространство, как наследие советского союза. Но тоже право никто не запрещает, в то же время никто не запрещает. Европе поднять свой статус до международных стандартов, то есть войти в империю, Великая Святая Киевская Русь, то есть уйти из европейских стандартов на международное. Что может дать именно как вот мы, как Украина, поднять статус Европы? Дальше, значит, Его Величество, государь император, Вырылев Олег Алексеевич, еще раз повторяю, потому что это как бы новые такие у нас терминологии. Дальше, Его Величество, великий князь он же председатель Совета Министров, он же канцлер пока, председатель КГБ Загородник Анатолий Иванович. Вот здесь, в этом секторе, да, в общем, мы видим, Газор это здесь. И его существо на сегодняшний день есть по Конституции у нас президент, а э, именно, э, сен, э, именно, представляет, представляет э, как физическая особа, он как президент находится здесь, а в статусе вот здесь, вот там у нас унитарная держава находится тоже у нас, здесь он представляется как его уже высочество президент, именно должность, должность. И тот человек, который занимает эту должность, уже его высочество, потому что он имеет титульность. Поэтому здесь в рамках именно физических осид, корпоративных сессионариев, иноземцев, мигрантов, здесь созданы при президенты администрации, при власти, администрации президентов. То есть здесь уже в рамках именно президента будут создаваться резиденции. Резиденция. Это положено по международным статусам. Президента. Кто там будет президентом, это уже другой вопрос. Мы к фамилиям не привязываемся. На сегодняшний день у нас законно избранный президент Янукович Виктор Федорович. Из 2010 года он имеет титул, его высочество, президент Янукович Виктор Федорович. То есть таким образом, здесь будет разбудовываться именно вертикаль именно по резиденции областные, там районы, только они будут называться уже согласно э, титулам, именно титулам регистрации, там сударство, графство, и уже будут должности судор, граф, это не такие э, какие-то какие там титульные звания, это название должности, это должностные звания. Ну, по раньше все будет губернатор, сейчас он будет называться там судор, там глава районная, там, это самое, там, Совета, совета, сейчас он будет называться графом. Ну и все. То есть просто как бы название, которое соответствует именно тем, ну, скажем, регистрациям, которые мы на сегодняшний день имеем. Дальше. Согласно всех действий, которые были положены по международным стандартам, народ Украины зарегистрировал финансовую архитектуру экстралитральной банковской системы титульного суверена народа Украины. И она официально зарегистрирована национально-унитарной вот это национальная унитарная, а 2001 году под регистрационным учетным номером ВРГНАУ в, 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 э, 53, 31, 75, 110. То есть, как и положено, по Конституции Украины у нас прописано то, что народ должен создать определенную банковскую систему, и она была создана, зарегистрирована как международная финансово-банковская система. Если мы посмотрим, у нас банк, где у нас находится, но ну, мало того, что он находится по замашем Украины, он еще вообще является просто, не имеет никаких ни европейских, ни международных регистраций. Те банки, которые зарегистрированы на сегодняшний день как государь-император, вот, именно он проводил эту работу, это сейчас вот только полтора года назад, два года назад он дал титул ВВК князя, вот, Анатолию Ивановичу Загороднему, и как бы выделил Украину, да, то до этого именно в Рыбалях все, занимался всей регистрацией именно всех, именно структур, которые положены по Конституции Украины. И вся банковская система народа Украины зарегистрирована по международным стандартам. Это высшие европейцы, еще раз я это подчеркиваю. То есть создана... Центральный резервный банк, все у народа Украины, за классификации ИСИК. Экстерриториальный банк при конструкции и развитии суверенного народа Украины по классификации ИСИК. Центральный инвестиционный банк суверенного народа Украины по классификации ИСИК. Казначейство государства от титула суверенного народа Украины по классификации ИСИК. Счет на палаты государства от титула суверенного народа Украины по классификации ИСИК. Счет до палаты республики суверенного народа Украины по классификации ИСИК. И текущий эквивалент активы суверенной на финансово банковской системе коренного народа Украины в соотношении к единому денежному мерилу национального унитарного государства Украины составляет 20 триллионов эквивалент гривен. То есть это созданный банк с такими как бы запасами, скажем так. То есть фактически мы получили право имитировать эту новую финансовую денежную единицу, которая как бы в общем-то все это и будет происходить по международным нормам и стандартам. Все конструктивные элементы, суверенной власти финансово банковской системе, коренного народа Украины отвечают требованиям, еще раз возвращаемся к этому договору с Евросоюзом 1994 года, соглашение о партнерстве и сотрудничестве между Украиной и Европейским Содружеством и их государственными членами. Соглашение ратифицировано законом Украины номер 237 другое, 4 ВР от 10 11 года. Еще раз обращаю внимание, просто в прошлом ролике я это говорила, что Сейчас в новом договоре с Евросоюзом э, как бы хотели, э, вот создав, э, согласно договора, выведя всех корпоративных сеционарий, создать еще структуру от Евросоюза, которая фактически бы просто руководила э, всем, всем этим структурой, которая была за это годы как бы вот создана. И э, Европа, Евросоюз, по договору 1996 -го года, еще раз акцентирую внимание, э, согласно приложением 96-98 года за то, что мы сняли атомное вооружение и за то, что мы впоследствии Чернобыля ликвидировали, должны были перечислить на народу Украины около 160 миллиардов долларов. То есть мы свои условия выполнили, мы бомбы сняли. Корпоративных физических усилий создали, законодательство свое более-менее к этому договору как бы вывели, а Европа свои обязательства не выполнила. То есть она должна народу Украины как бы эти деньги. Но опять же, она должна народу Украины. То есть уже как бы все структуры, которые находятся здесь в рамках физической силы, они не могут истребовать в Евросоюз Евросоюза эти деньги, потому может истребовать только народ Украины. Потому что подписывал в 1994 году, тогда еще физический госсоюз не было, подписывался этот договор народом Украины. Вот. И э, такой момент, что те, которые составляли договор, в общем-то, прекрасно об этом знали. И чтобы как бы убрать ответственность Евросоюза, ну скажем, чтобы не денег не платить, то в пункте статья 479, это договор 2014 года, новый как бы с Евросоюзом, это с другими угодами, прописано, что угода про партнерство и сотрудничество между Украиной с одного боку и европейскими спецтоваристами и их державными членами с другого боку подписана в Люксембурге 14 сентября 2004 года что добыла читать и в братья 1998 року, втрачая честь разом с протоколом и Дунеи, то есть фактически хотели таким образом полностью перечеркнуть все обязательства Евросоюза по отношению к народу Украины. Ну, мы как бы это там проследили с вами. Дальше. Теперь, что дальше у нас организовывается, как у нас экономика? Страна Украина и имеет международный правовой статус страны с рыночной экономикой. В стране Украина свободно сосуществует сеть рынков. Товар рынков под названием Национальная унитарная государственная Украина. Актив рынка под названием Договор с государством Украина. Вот он договор этот ВГРНАУ 55-35-15469. Капитал рынков под названием Республика суверенного народа Украины. Благо рынка под названием государства титулного суверенного народа Украины. И сейчас я немножко как бы еще вам расскажу, что такое благо рынка, вообще как бы не то, что благо рынки, а вообще э, благо. Допустим, есть э, страна, допустим, Польша. Титулы народом, образующим народом кто там? Поляки, правильно? Допустим, да, э, Венгрии, там Венгрия. В Украине кто? Это украинцы, это коренной народ Украины. И по конституции как бы, Украины, как бы коренной народа, согласно международным стандартов, всех коренной народ всегда пользуется благами. Вот если возьмем такие страны, как Арабские Эмираты, то у них есть бенефициары. Что это такое? Это люди, которые коренные, которые по законодательству имеют право пользоваться, все находится, что находится в земле, там водные ресурсы, земля и так далее. То есть они получают от этого блага, от тех людей, которые приехали в эту страну ну, позже, скажем так. Что это такое? Вот допустим, тот же э, там, человек, ребенок родился, ему сразу открывается счет как бенефициар, и сразу там в районе 100 тысяч ложится денег уже, и каждый месяц, либо каждый год там у них идет, э, начисляются денежки, в зависимости от того, сколько они там продали там, газа, нефти и так далее. Поэтому у нас здесь, вот согласно международным стандартам, введено... Введены бенефициары ⁇ это благополучатели. То есть люди, которые будут бенефициарами, будут то же самое получать благо от пользования государством, нет земли, водных ресурсов. Это участие в ВВП, то есть какой-то процент будет распределяться как бенефициаром, потому что бенефициары это практически там уже номер счета, практически на бенефициаре, который тоже весь народ будет участвовать в жизнедеятельности страны, как это, в общем-то, и должно было быть. Вот, поэтому у нас бенефициарная здесь вот система, согласно международных как бы стандартов. И у нас благо рынки под названием государство, где у нас народа Украины, или княжество Украины в пункте 19 постановления Плену Верховного Суда Украины номер 8 от 13.06.2007 года определено юрисдикции классификаторов ИСИК и НАСИ в стране Украина, а это наши, они здесь ИСИК и НАСА, это наши, не зависят от любых решений и любых актов нормативно-правового характера, которые имитируются и погашаются в юрисдикции национального классификатора КИСЭ. Вот здесь находится пока этот классификатор. То есть мы имеем дипломатическую неприкосновенность. Любые решения державных национальных судов не, не, мы не подчиняемся этим судам, то есть и любым структурам. В том числе, но вот эти вот структуры обязаны защищать любыми способами, путями, все органы власти, милиции и так далее, именно как народ Украины, коренный народ Украины, и в то же время выявляется как международная организация в мировом уровне, то есть имея международный стандарт ИСИ. То есть и согласно законам все международные организации обязаны защищаться по всем законам именно национальной унитарной державы Украины. Поэтому все, кто сам определяется именно в сектор сюда под Конституцию, то есть автоматически он становится на пенсионные державным судам, которые там, другие структуры, которые находятся там. Ну понятно, что у нас здесь тоже, это не значит, что человек перешел, там, он там что-то творил, он сбежал сюда, нет. У нас тут тоже организованы будут и земельный суд, и другие суды, и системы, которые полностью будут определенные законодательства международные, естественно, будет все это э, создается, оно уже сейчас части, частично уже создано. Это все структуры управления, это Совет Министров, это именно структуры управления, там, налоговые, БТИ, там, коммунальное имущество, там, различные структуры управления государственностью, там, даже милиция и так далее. Ну, только название будут немножко по-другому уже, соответственно, как бы вот наследие, соответственно, титульности, соответственно, стандарты определенных, просто будет это как бы немножко по-другому называться. Дальше. Физические лица из классификатора КИСЭ имеют огромное количество обязанностей, но не имеют никаких прав. Мы об этом уже говорили. 15 октября 2008 года Конституционный суд Украины с решением номер 23 РП номер 2008, дело номер 138 2008 определил правопорядок, по которому все без исключения национальные общины, общины в стране Украины и все без исключения граждане национального унитарного государства Украины не имеют права на народное волеизъявление, а также не имеют права на народную инициативу. Без получения от коренного народа Украины права голоса и право участия в любом народном референдуме, все без исключения решения граждан, национального, унитарного э, государства Украины являются недействительными. Единственным источником власти в Украине есть народ, коренной народ, а не национальная община. Поэтому сейчас идут разговоры там о смене конституции и так далее. Понятно, что многие не понимают этот вопрос. Они говорят о смене конституции. Но конституция находится здесь, а все разговоры все, все находятся здесь. Поэтому физические особы, мигранты, иноземцы, корпоративные стационарии, э, мэры, рабы, это вот, реально, это находится как по, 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 по римской юриспруденции, это они не могут изменить конституцию Украины. Как бы они не хотели. Они могут взять как ее за основу и создать свою малую конституцию, которая будет управляться пока в переходный период именно физическими особами. Но Конституция Украины, она изыгрыва, она принята в 1996 году на Верховной Раде, Верховной Рада от имени народа Украины. И только народ Украины, находясь в статусе государства Украины, Украины, княжества Украины, может поменять эту конституцию по тем нормам, которые в ней прописаны. Поэтому все попытки сейчас как бы что-то изменить, они могут только внутри себе создать какую-то программу, которую называют малой конституцией, столько они все равно как бы тут в взаимосвязи находится. но не более. Это прописано в Конституционном суде Украины. Национальное э, национально общественное монополия э, на многообразную экономику в стране Украины не существует. Ни одна из политических партий страны Украины не имеет ни прав, ни полномочий выйти за пределы национального все партии, то есть вся политика, все партии, они находятся здесь. Мы политикой не занимаемся, мы занимаемся экономикой. И разбудовываем согласно международного классификатора ИСИК, будем разбудовывать экономику Украины. Для того, чтобы, как и прописано, чтобы эта экономика работала для человека, для народа Украины. И отдельно мы еще на эту тему с вами поговорим. По Конституции Украины никакие физические лица и все физические лица вместе в состав субъектов конституционного права не относятся. Это я вам уже пояснила. Конституция Украины э, не запрещает кого-либо проинтегрировать свои физические и духовные потребности в развитии национального унитарного государства Украины. Хотите, пожалуйста, вы можете не получать паспорт суверена, оставайтесь физическими особыми мигрантами, но уже когда вы получите паспорт в катку физической особы, которая готовится к выпуску, это биопаспорт, био, био да, хоть она там называется, там, как она мне называлась, но она находится по замежам Украины. Уже ваши дети тоже будут все, уже как бы мигрантами, физическими особами, иноземцами по отношению к Украине. Дальше, в рамках национального унитарного, в рамках демократического государства Украины, в рамках народного государства Украины, в рамках Республики Суверенного Народа Украины и в рамках Государства Титульного Суверенного Народа Украины. То есть мы, любой человек может, а эти структуры мы будем раз, раз, обустраивать сейчас, вот они, эти процессы сейчас идут, вот, но в любых условиях страна Украины является единственной, соборной, нерушимой, неразрывной и неделимой. И что бы вот здесь не принималось, Верховной Рады, они все находятся под межами Конституции. Они, еще раз повторяю, они являются физическими лицами, конституционными, внутрикорпоративными сессионарами, иноземцами, которые никак не могут решить никакого федеративного устроя, никакого разделения, потому что это находится и целостность, отвечает великий князь Украины, отвечает государство, Народа Украины, народ Украины, который провозгласил, что Конституция и неделимой. Но пока как бы эту тему раскрыла, вот следующая тема у нас.